Друзья, всем привет! Расставляю самоловки. Хочу попробовать половить налима. Не знаю, что получится. Знаю, что налим здесь есть. А будет ли он клевать? Самоловки еще не видели даже воды. Первый раз ставлю новые самоловки. Нитка еще скрученная. Вся такая запутанная. Ставлю, посмотрю, может быть, оставлю на ночь. Не знаю. Есть предположение, что у меня их снимут. Что люди разные. Это не на каком-то что здесь люди не ходят, не рыбачат. Здесь рыбачат, приходят, приезжают. Где-то, наверное, с меня дней, наверное, не помню. Ну, дня 4, наверное, точно назад. Я здесь рыбачил. И здесь мужичок при мне ловил. Ставил самоловки и ловил. У него и самоловки стояли, и жерлицы стояли. Вот не знаю, и я решил попробовать поставить самоловки. А что получится, в дальнейшем посмотрим. Чтобы не замерзло. Сегодня у нас +1. Ну вот так вот. Сейчас еще 2 самоловки поставлю. У нас сегодня ветер. Взял с собой палатку. И забыл, самое главное, забыл дома рукавицы. Без рукавиц сегодня. Ну, без своих, без пальцев. Шубинки-то есть, но в них неудобно. Постоянно нужно снимать, одевать, снимать, одевать. А здесь одел и все. Пальцы у тебя свободны. Ладно, 2 самоловки еще ставлю. В общем, ребят, на жерлице ни одной поклевки. А вот по поводу самоловок еще пока не проверял. Сейчас 2 часа, 3-й час уже. Сейчас через час уже начнутся сумерки. И вот у меня такие думки. Оставить на ночь самоловки. Вот не знаю. Сижу, думаю, вырастут у них ноги, у самоловок у моих или нет. Когда я приеду утром проверять. Брал с собой палатку. Вот она. Какая у меня палатка. Опа. Туристическая палатка. 4-местная. 250, 250,
на 170. Такая. Но я ее не раскладывал, потому что не так уж и холодно. А вот рукавицы я забыл дома. Грелся вот такими варежками. Шубинки. У нас называют их шубинки. И раз. Обычно я здесь камеру грею в одной из рукавиц. Дал камеру за пазуху и все. Она греется таким образом. Но вот хорошо взял две рукавицы сегодня. Хотел одну взять так же самое под камеру. Не знаю почему, но вот решил взять две. А вот ту пару я оставил дома на батарее. Они так и остались висеть у меня, сушиться. Так что вот так вот, ребят. Ни одной поклевки на жерлице. Вообще ни одной. Я уже их переставил. И нифига. Зато воды на озере вот так вот. Больше щиколотки. И идти неудобно. Идешь, двойной лед. Ну, сверху такой не лед, а корка такая, подзамерзшая. Идешь и жук, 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 жук. В общем, неудобно, сыро и холодно. Лучше дома на диване. Наверное. Мне лучше здесь. Вот еще бы рукавички мне. 4 часа. На жерлице так ничего не попало у меня. Снял уже. Самоловки оставляю на ночь. Может быть, что-нибудь и попадется за ночь. Вот так вот собрался. Все поставил. Палатку сверху прицепил. Завтра палатку не буду уже брать. Завтра вроде как обещают опять тепло. Так что сейчас приеду домой, сразу рукавицы возьму. Чтобы завтра с утра уже не забыть. Так что, ладно, ребят, давайте. До завтра. Друзья, доброе утро. Приехал я на озеро за своими самоловками. Ну и порыбачу еще немного. Закинул 2 удочки. Блесну и мормышку. Сейчас пойду сниму самоловки. И все. Буду потом рыбачить. Даже не размотано. Да. 3-я самоловка. И нету ничего. Сейчас посмотрим живца. Есть ли живец вообще. Ночью лиса бегала. Следы вон вокруг самоловок. Видимо, рыбой пахнет. Наживкой. Вот эти палки. А здесь вообще живец есть. Проверил я самоловки, снял их. Нет ни одной поклевки, ни одной рыбины. И живец целый. У нас сегодня +1 на улице. Тепло. Так что вот такие вот дела. Сейчас порыбачу на удочку. До обеда посижу. Сейчас без 20:10. До обеда посижу, да. Поеду домой. О, клюет. Что-то дергало. Включил камеру и сразу клюнул. Вот такой гигант. Ёршик. Скажи привет.
Привет. Подписывайтесь на канал. А мы тебя отпустим. Ну, нифига ты заглотил. Ты, наверное, голодный. Да? Плыви. Плыви, плыви. Давай. Плыви. Изменилась погода. Пошел снег. Все просто белое. Я зашел сюда. Здесь небольшой островок такой. Думал здесь порыбачить. Но здесь так же самое клюет, где я был с утра.